Вы точно не знали, что обычный красный лук может принести огромную пользу для вашего здоровья. Эта мощная комбинация очищает горло от слизи, очищает легкие, повышает иммунитет, снимает симптомы простуды и гриппа, а также помогает естественным образом выводить токсины из организма. Вы можете пить его теплым один раз в день в течение нескольких дней, и вы заметите после первой недели отличные результаты. Для этого добавьте половину нарезанного красного лука в кастрюлю с кипящей водой. Далее оставьте на несколько минут, чтобы высвободить все его полезные свойства. Затем пропустите через сито, вылейте в стакан и добавьте столовую ложку